Продолжение сериала «Самолет». Первый сезон, 2 серия. Они стали кушать. Приезжал мусор. Приехал мусор. Выкидывайте все, что есть. Давай. Вот и все, я забрала весь мусор. Наступила ночь. Все ложились спать. Спадки. Я тоже. Эй, Фредди, иди ко мне. Наступила ночь, все улеглись спать. Наступило утром, все начали просыпаться. Весь самолет проснулся. Уважаемые пассажиры, сейчас мы вас будем кормить завтраком. Спасибо за внимание. Опять еда нет мимо нас. Извини, малыш. Ой, извините. Ничего страшного, бывает. Так, утром мы всегда раздаем еду, как попадется. Поэтому не расстраивайтесь, пожалуйста. Держите. Моя дочь не ест морковку. Не давайте ей. Ладно. Держите вам кофе. Взбодрит вас. Держите себе чаек. Ой, опять мой любимый чай. Она раздавала всем еду. Она раздала всем еду и поехала. Стало опять очень громко. Они начали ужасно чавкать. Уважаемые пассажиры, сейчас к вам приедет мусор, поэтому ждите мусора. Спасибо за внимание. Пип! Приехал мусор и начал все собирать. Держите. Давай косточку.
Уважаемые пассажиры, сейчас мы будем приземляться. Поэтому заткните уши, откройте окна и выключите опять же мобильное устройство. Спасибо за внимание. Пип! Мы приземляемся. Трясет, капец. Мы приземлились. Ура! Слава Богу. Уважаемые пассажиры, сейчас мы выходим из